Ні, як я промокаюся, думаю, що буде спокійно. Виграємо таке 1-0. Я розмовляв з Єрмоленко дві години тому. Він казав, що ми програємо 1-0 і вийдемо зараз. Гей! 197! Наш футбольний клуб Челсі тут із з Мукачева приїхали сюди, щоб підтримати нашу команду. Буде перемога, а потім всі приїжджайте до нас на Закарпаття. Ми радо зустрінемо вас на Закарпатті. Хай живе Україна! Хай живе Україна! Хай живе Україна! Хай в я не встиг в Львові поїхати, я приїхав сюди, бо я, бо я живу в Іспанії вже 12 років. 12 років ми дуже, дуже на українській пам'ятаємо. Я приїхав сюди, тому що я кіре вікторій Україна! Слава воє на Слава! Напряжение зашкаливало. Цена сегодняшней игры очень дорогая. Дорогая, это как раз то, с чем мы поздравили. Поездка во Францию. Я думаю, что мы заслуженно будем представлять Украину во Франции. Единственное, что у нас есть, безусловно, проблемы глубины нашего состава. Чувства остались на футбольном поле уже, да возле футбольного поля. Значит, а то, что приятно, что э, задача, которая значит, была поставлена перед тренингским штабом, перед национальной сборной Украины, выполнена никакого проклятия нету. Наша страна сильная, она проходит э, любые плей-офф и любые предостережения. И самое главное, мы должны это подчеркнуть. А будет завтрашний день, мы будем все вместе готовиться к э, финальной вроде, части. Они лучшие. Они лучшие. Андрей Васильевич. Спасибо большое. А? Я Давай. Я как мы могли не выйти. Вариантов не было. Я понял с первой минуты, когда он стал президентом, что мы не имеем права, не выйти. Победа вас. Мы все настраивались на бой еще до игры, и мы знали, что здесь игры не будет, здесь будет бой, что здесь маленькая футбольная площадка, что здесь будет много борьбы, много единоборств, много верховой борьбы, что они играть в футбол низом, короткий пас не будет. И этого они дали нам сыграть. Ну, пришли в раздевалку, пришел президент Федерации футбола Павелка, и пришел Григорий Михайлович, и он сказал, что ему звонил президент страны, и передал поздравления от себя, сказал, что очень переживал, и хочет с нами встретиться, поздравить команду с выходом на чемпионат Европы. Хотелось бы, конечно, чтобы просто наш чемпионат, или хотя бы наши футболисты ужали чемпионат больше, более высокого уровня, тогда и уровень сборной будет выше. Тут, тут, тут никуда не денешься. Почувствовал удар сверху по голове и потом пошла кровь. Я думаю, что любой арбитр в мире, если идет кровь, покажет желтую карточку игроку. И по-моему, это было бы вторая желтая, поэтому ну, даже комментировать нечего. Это чистая вторая желтая, как минимум, если не красная. В глазах было видно, что, наверное, он понял свою ошибку. Но в принципе это не важно. Сейчас мы уже на чемпионате Европы, и это самое главное. В футбол не играли. Там можно было мяч, наверное, убрать, бронежилеты одеть и толкаться, мне так и кажется. И провоцировать, да, кто, кто первый получит красную карточку и останется в шестером, да?